Ездили, блядь. Блять, блять. Регистратор писал? Писал. Остановись. Нормально, блядь. Так, блядь, ездит. Поехали, пацаны. Часов. На выезде в Москве проходит тотальный диктант желающим принять участие в автобусе портала Алексея Иванова. За ходом диктанта Московской вышки. Жгем, мне пьяный, сука, блядь. Сашечка. Что еще делает? Есть. Господи! А что ты орешь?
Это... Давай, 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 давай. женой на церемониях, включавшая угощение, танцы. Блин! Пиздец, блядь. Ебанутый, что ли? That other truck up in there. Holy moly. Oh. Блять, дебил, куда ты, сука, поворачивал?